Замечательно отдохнули на природе. Правда, Карина? Угу. Карина сегодня у меня за оператора. Поэтому у меня обе руки свободные. Попробуем отметить. Вот такая у нас кастрюлька. Готовили на открытом огне. Супчик вкусный. Сейчас мы очень попробуем. вкусный. Очень вкусный супчик. Попробуем все это оттереть. Сначала попробуем просто салфеткой для мытья посуды. Большого результата нет. Так, верхняя. Нет, наверное, придется сразу использовать пасту. Паста Мистик компании Greenway. Наша замечательная помощница в таких трудных делах. И диск инволвер сразу для сложных загрязнений, чтоб не было мучений. Как тряпка? Да, кастрюлю оттираем. Конечно. Вот. Ну, давайте. Замечательно. Даже кроссовки оттирали. Подошву. Даже кроссовки оттирали. Он, наверное, уже кроссовки оттирала. Ей очень понравилось. Подошва белая на кроссовках. Очень хорошо оттирает. Так, еще немножечко. Сколько? Вся сажа. Просто замечательно. Тебе понравилось, Баянауля? Угу. Мне понравилось то, что там осы есть. Осы? Да, осы покусали всех, кого только могли. Что самое было страшное. Даже меня. Смотрите. Пару секунд. Не прошло и минутки. Так, сейчас главное донышко. Самое страшное. Вещь. Возьмем еще пасты. Так. Убегает кастрюля. Еще раз повторяю, это все проходило на открытом огне, на горелке. Поэтому кастрюля вся закопченная от костра. Кто был в путешествиях, кто знает, как сложно это очистить. Сейчас смоем и посмотрим, что у нас получается. Смотрите, грязно. Ну, смотрите, красота. Главное, что она не царапает поверхность. Она, наоборот, становится блестящей, как зеркало. Еще потрем. Кастрюля как маленькая. Видно? Да. Только на камере не так ярко. Да. Красоте.
Все, можно по новой ехать в путешествие. Выключить? Да, выключай.